Вот наш камин вот такой вот. Это моя игрушка лиса. Вот камин. Он включается. Нажимаем сюда. И вот эти 3 кнопки включаем. Он греет, кстати, очень сильно. Как жарко. Вот такой вот. Как настоящий прямо горит. Вот это вот можно включить. И будет вот так вот делаться. Как настоящий. Вот это мы все пока что все выключим. Это все.